Ой, смотрите, лед! А зачем такая глыба? Иначе растает. Лед везут с другого конца страны, из Бостона. Там... Ну почему у нас все через задницу? Дикий Запад – ужасное место. Буквально каждый хочет вас убить. Бухие соседи, голодные звери, злобные бандиты и даже лекарь. У нее была заноза, но медицина бессильна. Я приветствую нового члена нашей общины. Милости просим в наше захолустье. Что не год, новые трупы. Ого! Замрите. Новые трупы? Да, новые трупы. Сегодня кто-то из вас умрет. Пожалейте, у нас первая ночь. Ты победишь его на дуэли и станешь героем. Да ты что, он же лучший стрелок во всем городе. Я помогу тебе. Ну все, я поехал. Слушай, ты же пьян, не садись в седло. Целься. Смотри, сейчас я разрежу обойму в твоей баночке. Да ну тебя. Да, я лучший. Правда, никогда не видел. Чувствую, меня ждет сюрприз. Ладно, готов. Я тебя найду, Старк. Накла, тенаджа и меко. Ахаха, тена аште. Мила кунис, мила кунис. Тайджош, некле. Чача, танчо? Уште, тасче, гоуте. Вау! Выглядишь восхитительно. Последний писк моды в вашем городе – необъятная задница. Если бы я был черным, ты бы сразила меня прямо на повал. Миллион способов потерять голову. Может, в нашем городке не так уж и плохо. Эй, молодые люди, прошу, эликсир бессмертия. Офигеть.